Здрасте! Я сегодня кое что-то интересное расскажу о спарже. Спаржи берем самые простые, зеленые, они надземные, потому что белые они а белые, потому что они подземные. Это самые распространенные спаржи. Хотите варить спаржи? я не советую, потому что если варить воду, она потеряет все, весь вкус, особенно вкус тонкой, нежной части, вот этот кончик вообще исчезает. Берите ваш пучок, ставьте какую-то резиночку, обмотайте его белым белый чистый полотенец, вертикальные позиции, добавьте его какой-нибудь кастрюлю, высокой кастрюлю, и туда вот немножко воды. Закрываете крышку, вот эту вода превратится в пар, и ваши спаржи, приготовленные на пару, будут идеальны. Можно их мариновать под соль и уксус, например. А потом, после того, что смариновали, типа так, несколько часов, можете добавлять в салатах или вообще любое ваше блюдо. Можно либо его мелко порезать, это понятно, можно из него делать такой типа паштет, а можно с помощью экономочки сделать вот такие слайсы тонкие. Это будет часть вашего салатика, и это как сверху. Вы поймете, что, например, Последняя часть сыском жесткий или еще хуже горки, тогда ломайте его. Он ломается как раз там, где надо. О, вот это остался. и Вот это можно использовать. Это все берете, из него делаете мощнейший бульон. Нужно его долго варить, а потом просадить через вот эта штука. И тогда весь мякоть передается в бульон, и у вас будет величайшая база для любого супа, для любого ризотто, для любого, для любого соуса. Напоследок еще есть один интересный способ. Берете спаржу, берете та же экономка, которая была, делайте вот такие же тонкие, тонкие слои, Включите духовку, сушите их 80 градусов, пока они не становятся сухими и хрустящими. У вас получаются величайшие чипсы из аспаргис, которые отлично сохраняют те вкусы спаржи, которые можете добавлять в любой суп, можете добавлять в любой салат, любое блюдо сверху. Вам понравился? Подпишитесь на мой канал. Еще очень много всего интересного я расскажу.